Меры борьбы с рекламой запрещенных средств обсудили в Госсовете Коми. Уровень вовлеченности населения в незаконный оборот наркотиков в регионе силовые ведомства оценивают как предкризисный. Неблагоприятные изменения отмечены в Сыктывкаре, Ухте, Устинске, Печоре, Инте и в Сысольском районе. Более 90% преступлений совершается с использованием интернета. В целом мы видим, что уменьшается количество надписей, которые происходят. Да, конечно же, это и профилактическая работа. С другой стороны, это все уже настолько вглубь ушло в интернет, так уже, скажем, зарекомендовали себя вот эти все магазины, которым уже не требуется рекламы, что они просто вовлекают молодежь, уже не рекламируя себя. То есть это уже ушло вовнутрь. То есть уже нужно бороться даже, может быть, не с надписями, а именно с конкретными магазинами, которые вот это распространяют. В результате предпринимаемых министерством мер в отчетный период времени на территории республики задокументирована деятельность 6 интернет-магазинов. Засечена деятельность 25 организованных преступных групп, состав которых калибр 32 лица, основа жителей республики Коми, 1 житель города Тюмень. К слову сказать, МВД республики Коми занимает 4-е место в России по эффективности оперативной деятельности рейтинга ГУНП, Главного управления по производству наркотиков. Основной показатель, который является противодействие организованным преступным группам. Особую тревогу вызывает вовлечение в незаконный оборот наркотиков несовершеннолетних. Кризисная ситуация в Ухте и Печоре, напряженная в Сыктывкаре, Воркуте и Сосногорске. В погоне за легким заработком зачастую подростки не задумываются о печальных последствиях и наказании, которые им грозят. По поручению главы Коми в республике работает региональный центр информационной безопасности детей и молодежи. Его задача – пресечь вовлечение несовершеннолетних в преступную деятельность через интернет-ресурсы. Достаточно большая работа проводится со стороны образования. Это, пожалуй, самая большая работа, на которую нацелена администрация, поскольку все прекрасно понимают, что целевая аудитория – это как раз-таки подростки. Для примера, в конце 2023 года проходили онлайн-тестирование, социально-психологическое тестирование, прошли более 9 тысяч учащихся. Это больше 90% всех учащихся старшеклассников на территории города Сыктывкара. Исходя из этого тестирования, там определяли зоны риска. По данным Минздрава Коми, количество несовершеннолетних, состоящих на учете у нарколога, выросло.